Доброе утро. Еще раз доброе утро, дорогая церковь. Я рад вас всех приветствовать этим теплым воскресным утром. Кому тепло? Кто зимой молился о том, чтобы тепло было? Давайте мы поднимемся на наши ноги. Мы благословим сегодняшнее собрание. Помолимся, будем совершать богослужение. Это здорово, что вы сегодня пришли сюда, несмотря на погоду, потому что, как я уже говорил у нас, и как вы заметили, Якутск у нас экстремальный город, резко континентальный климат, зимой холодно, летом жарко. Если смотреть на погоду, когда жить. Поэтому сегодня это хорошее время. Сейчас это хорошее время, чтобы славить Господа, чтобы Ему поклоняться. Давайте мы помолимся. Отец Небесный, Господь, благодарим Тебя за милость Твою, благодать в нашей жизни. Благодарим Тебя за то, что Ты даешь возможность приходить сюда. Благодарим за наших братьев и сестер, которые окружают нас, что мы можем иметь общение, можем ободрять друг друга. И можем поклоняться Тебе и славить Тебя. И поступать в соответствии с Твоим словом, когда Ты сказал, что если двое или трое соберутся во имя Мое, то и я буду посреди них. Господь, нас здесь больше, чем двое или трое. Мы здесь собрались во имя Твое. И мы просим Тебя, Господи, почти нас своим присутствием. Двигайся, как Ты хочешь, Господь. Наполняй сердца. Господь, отвечай на нужды, на вопросы, которые есть у людей. Пусть никто не уйдет отсюда равнодушным, Господь, я прошу Тебя. Пусть никто не уйдет незадетым, Господи. Но каждый получит ответ на свои вопросы. Кто-то получит ободрение, Господи. Кто-то получит исцеление, я провозглашаю это во имя Иисуса Христа. Господь, мы отдаем это собрание в Твои руки. И мы ожидаем от Тебя, Господи. Ожидаем Твоего движения. Господи, дай нам ближе к Тебе. Быть ближе. Дай нам переживать Тебя, Господь. Дай нам чувствовать Тебя. Господи. Ничто не заменит Твоего присутствия, Господь. Ни человеческая мудрость никакая. Мы не ради этого здесь, Господь. Но чтобы пережить Тебя, Господь, пережить Твое прикосновение, пережить Твое движение. Мы просим Тебя, Господь, наполняй нас. Наполняй наши сердца. Дай нам быть единым с Тобой, Господь, в одном духе. Господи. Аллилуйя. Господи, и прими всю эту хвалу, ибо Ты достоин. Ты великий Бог. Ты царь царей. И мы поклоняемся Тебе, и мы служим Тебе, и мы прославляем Тебя всей нашей жизни. Да будет так, Господи. Аминь. И давайте мы Господа прославим. Несмотря на жару, несмотря ни на что,
так, как никогда раньше. Воскликну аллилуйя в присутствии врагов моих. Воскликну аллилуйя в
Иду я за тобой, за тобой. Иду я за тобой, каждый день. Иду я за тобой, Иисус. Иду я за тобой. Иду я за тобой, иду я за тобой. Иду я за тобой, за тобой.
Храни
Аллилуйя. Тепло, да? Пару минут буквально. У нас все-таки нас прибавилось, и заодно, чтобы немножко можно так поделать и кому-то подойти. Не знаю, как вы будете обниматься, но, может быть, издалека. Благословите кого-нибудь, минимум троих. Давайте так сделаем, укороченный вариант сегодня. Подойдите к кому-то, кого вы увидите первый раз обязательно. Не обязательно не только к тем, кого вы знаете. И это прямо заповедь какая-то, повеление. То есть нужно это всем сделать. Подойдите к кому-нибудь и скажите что-нибудь хорошее, благословите кого-то, не стойте на месте. Дорогие, проходите на места на свои. Давайте мы будем продолжать. Дети, можно вас попросить выйти сюда вперед перед сценой. Дети, подростки, если есть беременные, вы также можете выходить. Мы будем благословлять сейчас всех наших детей, всех подростков. Да, кто внизу, можно позвать их уже также выходить. Я так понимаю, у нас люди начинают не только уезжать, но уже и возвращаться с отпусков. Поэтому у нас как-то прибывает. Вы все знаете, зачем и почему мы это делаем, да? Мы верим в то, что написано в Библии. А там есть такие слова, проходи, что жизнь и смерть, она во власти языка, да? Поэтому мы будем сейчас высвобождать что-то хорошее, благое в жизни этих детей, а также в жизнь всех детей, кто в нашей церкви, но их сейчас нет по какой-либо причине. Давайте мы их благословим. Отец Небесный, Господи, мы благодарим Тебя за каждого ребенка, кто присутствует сейчас здесь, Господи, а также за всех, кого нет по каким-либо причинам, и мы их благословляем. И просим Тебя, Господь, Ты их благослови. Всяким Твоим благословением, Господи, пусть Твоя рука, она будет над ними, уберегая их от зла во всей их жизни. Господи, мы провозглашаем божественное здоровье во имя Иисуса Христа. Господи, мы просим Тебя, убереги их от зла во всей их жизни, Господи. Господи, усмотри, пожалуйста, чтобы у них были хорошие друзья, на кого можно положиться, Господи. Господи, усмотри будущих их супругов, Господи, их семьи. Мы благословляем их детей, их род вообще из поколения в поколение, Господи. Пусть Твоя слава, Твоя милость, Твоя благодать, она будет на их жизни, Господь. Господи, мы просим Тебя, для тех, кто еще в Якутске или куда-либо уехал, лето так коротко для нас, Господи, пусть они полноценно отдохнут, Господи. Пусть наберутся витаминов, сил, здоровья и войдут в новый учебный год, новую осень, новую зиму, набравшиеся сил, Господи. Господи, мы просим Тебя о безопасности
еще не прошел в сезон купания, Господи, пусть все будут живы и здоровы. Пусть все будет под Твоим контролем, Господь. Дай им мудрости также беречь себя во имя Иисуса, Господи. И, Господь, мы просим Тебя за их духовное и душевное здоровье, Господи. Пусть будут крепкие, пусть будут сильные. И я провозглашаю, что каждый из них в свое время выберет Тебя, выберет жизнь. Да будет так. И все сказали? Аминь. Аминь. Благословляем вас. Проходите по местам. Давайте мы еще помолимся за наши нужды, за церкви, как у нас это заведено. Хорошо? Можно не вставать, если вы, как бы это, кто хочет, можно встать, то нормально, можно сидеть. Отец Небесный, Господь, мы благодарим Тебя за милость Твою, благодать к нам. Господи, и просим Тебя, прежде всего, Господь, усмотри всех, кто имеет какой-либо недуг, какая-либо болезнь, Господи. Мы просим Тебя, Отец, во имя Иисуса Христа, исцели всякого болящего. Именем Иисуса, Господи, мы провозглашаем защиту Твою и Твою покров на жизнь каждого человека в нашей церкви, а также наших родственников, Господи. Мы запрещаем всякой болезни. Если у кого-то есть какое-то недомогание, какой-то недуг, прямо сейчас мы провозглашаем исцеление во имя Иисуса Христа. Господи, пусть будут полностью здоровы. Там, где Дух Господень, там свобода. В том числе свобода от болезни, Господь. Мы принимаем это слово, провозглашаем это реальностью в нашей жизни, Господь. И просим Тебя, Господи, дай нам немало не сомневаться в этом. Дай нам полностью принять исцеление Твое. Господи, мы просим Тебя также за все наши церкви, Господь, в нашей стране, по Дальнему Востоку, в Якутии и в нашем городе, Господи. Мы провозглашаем один Дух, один Бог, один Бог, одно тело, один Дух. Господи, дай нам двигаться в соответствии с Твоей волей, но не быть своевольными, Господи. Мы провозглашаем, поднимай в каждой поместной церкви людей, которые будут слышать Тебя, будут идти за Тобой, будут родить по Твоему присутствию, Господи. Благослови. Отец, мы просим Тебя также за всех пасторов, руководителей церквей, за всех служителей в каждой церкви, Господи. Благослови их, Господь. Благослови каждого. Господи, я прошу Тебя, благослови каждого человека, который что-либо вообще делает в нашей церкви, Господи. Благослови всех тех, у кого есть только мотивы еще. Они хотят что-то делать, Господи. Помоги им сделать этот первый шаг, Господь. Потому что мы Твои руки здесь на земле. Ты двигаешься в том числе через нас, Господь. И мы готовы служить Тебе. Господи, используй нас. Каждый в соответствии с тем дарованием, которое Ты вложил, Господи, в нас. Дай нам служить Тебе, Господи. И я прошу Тебя, Господь, за всю нашу церковь, за каждого человека, Господи, покрой всякую нужду, которая есть. Господи, Ты сказал, что в этом современном мире у нас будут проблемы, мы будем иметь скорбь. И мы все проблемы отдаем Тебе, Господь. Слагаем Твоих ног и просим Тебя, Господи, ответь на всякую нужду. Господи, если кому-то нужен ответ на вопрос, переезжать, не переезжать и что делать, Господи, я провозглашаю, что не будет никаких сомнений и будет четкое понимание, что делать. Господи, просто дай немало не сомневаться, пусть эта мысль, она укоренится, Господи, пусть человек примет правильное решение. Господи, просим Тебя также о покрытии всех финансовых нужд, Господь. Для того, чтобы все долги, они были оплачены, все счета, они были оплачены, Господь. Господь, я провозглашаю мудрость для каждого в церкви по распоряжению своими деньгами, по распоряжению финансами, Господь. Благослови каждого человека, чтобы это было реальностью в нашей церкви, Господь, чтобы мы не были никому ничего должны, кроме взаимной любви, Господи. Дай просто покрыть все, Отец. И дай также сделать так, чтобы просто оставалось еще на то, чтобы жертвовать, написано, на всякое доброе дело, в том числе на дело здесь в церкви, Господи. Благослови нас. Господи, мы просим Тебя за молодежное служение в нашей церкви. Сегодня будет молодежка. Господи, я прошу Тебя, благослови. Пусть Твое присутствие, оно будет там.
Господи, пусть приходят новые люди, пусть они встречаются с Тобой, чтобы это было не просто хорошее времяпрепровождение, Господи, но чтобы через это эти подростки, эта молодежь становились ближе к Тебе, Господи, чтобы они во всем видели Твою руку, и в конце концов они приняли правильное решение, выбрали Тебя, Господи. Благослови всех, кто занимается молодежью, Господь, кто каким-либо образом соприкасался с этим. Господи, пусть Твое помазание, оно будет над ними, Господи, во имя Иисуса. Аллилуйя. Господь, мы просим Тебя также за наши власти, за наше правительство в стране, за наше правительство в республике, в нашем городе, Господи, о том же также, чтобы Твое помазание, Твоя рука, она была над ними, Господи. Благослови каждого. Господь, чтобы они родили по своему народу, чтобы они родили о своих обязанностях, о своих должностях, и чтобы они исполняли это хорошо, Господь. Чтобы жизнь людей, она менялась к лучшему, Господи, несмотря ни на что. Господь, благослови их, дай им надежные команды, дай им надежных людей, Господи, на кого они могли бы опереться, Господи. Чтобы была поддержка. И если где-то на местах, может быть, есть неправильные люди, Господи, убери их. Поставь нужных людей, верных Тебе, верных народу своему, Господи, во имя Иисуса. И весь Божий народ сказал? Аминь. Да будет так. Слава Богу. Слава Богу за все. И еще одна немаловажная часть служения – это десятины и пожертвования. И если можно, эти ведра пустите по залу. И у нас также есть реквизиты для электронного перевода. Это можно сделать в электронном виде. И реквизиты есть в группе. Когда-нибудь они у нас появятся и здесь. Может быть, даже я не побоюсь этого слова QR-код, чтобы было удобно раз, и все, я отправил. Но когда-нибудь мы это сделаем. Слава Богу. Я не буду ничего говорить, если вы первый раз, вы не знаете, зачем и почему, просто не переживайте, пусть это не беспокоит вас. В Библии написано, что доброхотно дающего любит Бог. И деятельность нашей церкви, она осуществляется за счет чего? Да, за счет того, что мы даем. Каждый из нас, и на это и живем. Хорошо даем, хорошо живем. То есть вот у нас уже тепло стало. Ну, не в смысле сейчас, а зимой. Как бы более-менее было, просто я помню те времена, когда руками мерзло, потому что примерзало к микрофону, когда мы собирались на первом этаже. Слава Богу, у нас зимой вроде бы было тепло, даже 50. Я верю, что настанет то время, когда у нас будет прохладно даже летом, даже в июне. То есть мы наконец-то поставим кондиционеры. Но когда, знаете, я все время думаю, что ну что такое, да, там, потерпеть месяц-два. И как бы оно больше и не надо. А то когда наступает жара, сегодня, по-моему, самый жаркий день, и ты начинаешь думать, что ну, как-то даже не знаю. Поэтому молитесь, вспоминайте также церковь во всем, да, чтобы у нас на все хватало, чтобы уже закончить ремонт, обновить аппаратуру музыкальную, сделать наконец-то ковровое покрытие и прочее, прочее, прочее. Потом уже и кондиционер поставим. Аминь. Аминь. Хорошо, и давайте мы поприветствуем Любовь Николаевну. Ее представлять не надо вам. Она сегодня поделится словом. Добрый день, традиционная церковь. Оказывается, есть преимущество стоять Меня не слышно было, да? Добрый день, я говорю, оказывается, есть преимущество здесь стоять. Здесь ветерок дует со всех сторон. Красота. Я просто направляю на вас, Духа Святый, чтобы вам было так же комфортно. Слава Богу. Сегодняшняя тема очень серьезная тема. Пост, который избрал Бог. Я думаю, что некоторые ждали эту тему. Библейский пост, он очень важен и значим в жизни каждого христианина. И игнорировать постом мы не можем. Вы знаете, пост нужен точно так же, как и молиться,
точно так же, как и читать Слово Божье, точно так же, как посещать церковь. Не обязательно нужно ожидать слова от Бога, чтобы Он вам проговорил громогласно или еще как-нибудь, что «бери пост, сын мой или дочь моя». Нет, не обязательно. В Слове Божьем написано, чтобы мы упражнялись в молитве и посте. В 1 Коринфянам 7 глава, 5 стих. То есть это есть, и мы можем это делать сами. Сказать только, что мне не нравится поститься, и поэтому я не беру пост. Вы знаете, это детская отговорка. Согласны? А сказать, что я не беру пост по той причине, что я не понимаю, зачем он, что от него можно ожидать, опять-таки скажу, это отговорка человека, так мягко говоря, не очень зрелого. А то и лентяя. Потому что нужно вникать в слово говорить, нужно вникать в слово, нужно изучать. А недостатка ведения гибнет народ мой. Так говорит пророк Осия. Да? То есть Господь через пророка так говорит. К тому же в нашей церкви, как вы видите, много новообращенных. Да? То есть те, которые не слышали о посте, им трудно с этим разобраться. И поэтому и о посте, и о других, и о том, как молиться, и о других духовных практиках нужно все-таки учить, да, и поднимать. Разного рода посты упоминаются в Библии. Даны детали некоторых постов, конкретика дана, специфика, описаны посты разной продолжительности. От 1 дня, то есть 3, 7 дней, 21, 40 дней. И каждый пост, он преследовал какую-то определенную цель. Давайте вспомним некоторые из постов. Кратко вспомним. Начнем с трехдневного поста Есфирин. Этот пост назывался сухой пост. Почему он так назывался? Потому что он был без еды и без воды. Есфир 4 глава, 15 стих. «И сказала Есфирь в ответ Мордохею: пойди, собери всех иудеев, находящихся в Суза, и поститесь ради меня, и не ешьте, и не пейте 3 дня, ни днем, ни ночью. И я, к служанкам моим, буду также поститься, и потом пойду к царю. Хотя это против закона, и если погибнуть, погибну». В данном случае что-то было? Нависла угроза уничтожения целого народа. И она вынудила взять Есфирь этот пост на 3 сутки. В результате этого коллективного поста что было? Злой план Амана, он рухнул, и народ еврейский остался жить. Второй хорошо известный пример, это описано в Библии, это какой? Это частичный пост. Что это за пост? Его можно еще назвать вегетарианский. Кто постился в Библии таким постом? Правильно, Даниил. Это был 21-дневный пост Даниила. Даниил был очень занятый человек. Это человек второй после, в царстве. Поэтому, естественно, что он не мог брать вот такой пост голодный, он взял вот такой пост. Даниила 10 глава, 2 стих. «В эти дни я, Даниил, был в сетовании 3 седмицы дней. Вкусного хлеба я не ел, мясо и вино не входило в уста мои, и мастями я не умощал себя до истечения 3 седмин дней». Даниил постился и смирялся, прежде чем получить видение, описанное в этой главе. То есть он делал это не для того, чтобы получить видение. Он делал, следуя побуждению поклоняться Богу, и потому что он сочувствовал Божьему народу, его страданиям. Какой же результат был поста? Господь открыл Даниилу судьбу Божьего народа и послал видение о том, что будет в конце мира. На что же похожен этот пост в наши дни? На что он похож? Кто проводит такой пост? Это великий 40-дневный пост, который проводят православие. Там можно есть овощи, фрукты, бобовые. Нельзя есть мясо и производные животных. Самый длинный пост, который описан в Библии, это сколькидневный?
Правильно, 40-дневный пост. Моисей постился трижды таким постом, когда он поднимался на гору Синай, где встречался с Богом. То есть он постился в проявлении смирения пред Божьей святостью и величием. В Второзаконии 9:9 написано: «Пробыл на горе 40 дней и 40 ночей, хлеба не ел и воды не пил». Сухой пост, да? Какой результат такого поста? Во время первого поста Бог показал Моисею, как построить скинию, а во время второго и третьего поста что там было? Он дал заповеди на скрижалях. Это в Исходе 34 главе написано. Иисус, наш Господь, также постился. Будучи в земном теле, Он постился 40 дней в пустыне. И Он там написано не ел, пищи не вкушал, да? Это в Луки в 4 главе. Не написано ничего за воду, поэтому не будем фантазировать, да? И Он это свое служение, Он это делал перед тем, как начать свое служение людям. И что в результате? Он получил в пустыне силу Духа Святого для служения. Но все эти, вот, которые перечислили, вообще другие 40-дневные посты, которые были, они были сверхъестественные. Потому что человек, он не может 40 дней быть без воды. А сколько может? 10-14 дней может прожить без воды. А вот без пищи может 40 дней и даже может до 60 дней прожить. Но и то, вы знаете, нужна благодать, и без подготовки, даже во время такого поста 40-дневного можно умереть, и такие случаи есть. Поэтому если речь идет о длительном посте, то есть хотя бы уже речь идет о посте, который длится 3 дня, и выше нужна особая благодать Господа, чтобы пройти этот пост. Когда пост от Бога, человек не будет валяться обессиленный на постели. Вот лишь бы отлежать день до ночи проваляться. У него, знаете, у него будет функционировать благодать. Он будет действовать, что-то делать. Какой продолжительности человеку брать пост? Никто вам указать не может. И вы никому не указываете. Это личное дело человека. Но всегда нужно иметь здравость и понимание, что в пост нужно ходить постепенно. И вначале научиться брать пост на 1 день, потом на 3, потом на 7 и так далее. И 40, если вам уже 40, я считаю, это мое мнение, что все-таки нужно получить откровение от Бога в данном случае, чтобы идти на 40-дневный пост. В любом случае, не начинайте с длительного поста. Во время Нового Завета Израиль брал пост, когда приходили какие-то трудности, беда, опасности, войны. То есть они готовились к чему-то, какому-то важному событию. Прекрасный коллективный пост описан в книге Иона, 3 глава, 7 стих. «И повелел провозгласить и сказать Ниневии от имени царя и вельмож его, чтобы ни люди, ни скот, ни волы, ни овцы ничего не ели, не ходили на пастбище и воды не пили. Чтобы покрыты были вредищем люди и скот, и крепко вопияли к Богу, и чтобы каждый обратился от злого пути своего и от насилия рук своих. Кто знает, может быть, еще Бог милосердится и отвратит от нас пылающий гнев свой, и мы не погибнем». Какой результат этого поста? В 10 стихе мы читаем: «Бог, видя их дела, то бедствие, о котором сказал, что наведет на них, не навел». Пост был важной частью повседневной жизни первых христиан. Они постились 2 раза в неделю, по средам и по пятницам. Часто пребывал в посте также и апостол Павел. Это мы читаем во 2 Коринфянам 11 главе 27 стихе. Он пишет там: часто в бдении, в голоде, в жажде, часто в посте, на стуже и в наготе. Как видим, в основном описан здесь полный пост, то есть сухой. Любой библейский пост, он включает в себя не только ограничения в еде, но и молитву, общение с Богом, смирение сердца, раскаяние и еще много чего, о чем мы сегодня с вами и поговорим. В
среди евангельских христиан, к чему мы относимся, да, нет какой-то четкой установки, какой пост применять. Когда, как это делать. Кто-то берет сухой пост, кто-то частичный, от чего-то конкретного, например, от сладкого. Так как посты, как и молитвы, также бывают плотские, душевные и ничего общего не имеющие с духовной практикой, то очень важно иметь правильную мотивацию поста. Зачем? С какой целью мы его берем? Пойдем от обратного и перечислим, в каких случаях брать пост не надо. Не надо брать пост, чтобы получить дар Святого Духа или активировать те духовные дары, которые у нас уже есть. Вроде благое намерение, но мотив неправильный для поста. Да, и так нам дается по благодати, подарок, дар. Его не надо заслуживать. И вообще постами не питайте драгоценное что-то заработать у Бога и закрутить Ему своим постом руки. Мол, обязан теперь пощёй жить. Второе. Не надо брать пост, чтобы разобраться со своей плотью. Поститься, чтобы смирить, умертвить свою плоть. Это не является основополагающим основным фактором поста. В Писании есть два слова «плоть». Это плоть «саркос», что означает, что греховная натура. И второе «сома». Это вот наше физическое тело, да, которое является одновременно чем? Храмом Духа Святого. Самодисциплинировать, смирять себя через пост, то есть смирять свою плоть, как физическое тело сома, нужно только в том случае, если человек страдает необузданным аппетитом, обжорством, проще говоря. Но смысл даже такого поста не заключается в том, чтобы ослабить нашу вот эту плоть, победить ее, скажем так, а в том, чтобы усилить наш дух человеческий, который сможет уже воздействовать на плоть. Если есть умеренность в еде, то непозволительно ставить как одну из целей поста именно смирение своего физического тела, то есть бездумно издеваться над своим телом. О теле нужно заботиться. А когда мотив поста верный, то Бог дает свою благодать, силу дает для тела в том числе. Вот. И тогда из этого поста и дух, душа и тело вынесут не вред, а пользу. А если есть у человека такая проблема душевная, как, например, такой страдает душевный аппетит у него, не может удовлетворить никак, и он смотрит телевизор, там сериал или еще какой-то на что-то подсел, или в гаджетах зависает. Это, знаете, по-моему, сейчас это бич какой-то. Вот. Сама себя на этом ловлю, что пост очень помогает в этом, надо брать его. В этом случае правильно проведенный пост, что включает отказ от всяких экранов, будет тем больше смирять его душу. И пользы от такого поста будет больше гораздо, чем если просто не есть и не пить. Да, пост – это практика, никто не оспаривает, это практика смирения, но не на плоти фокус, чтобы ее смирить, я еще раз повторяюсь, а фокус на ком? На Господе. Пост в первую очередь очищает и смиряет нашу душу, и смиряет духовную нашу греховную натуру, а не физическое тело. Четвертое. Не надо питаться через пост, выслужиться перед Богом и подняться в глазах других верующих, показаться более духовным. То есть не нужно смотреть на пост как на практику самоправедности. Ну я же даже пощусь. Не надо всем рассказывать об этом, что вы в посте, показывать своим видом скорбным, что в посте это фарисейство. То есть не трубите о своем посте. О том, как надо поститься, Иисус говорил своим ученикам. Я думаю, вы все это место знаете, но коль сегодня у нас такая тема, давайте вспомним. Матфея 6 глава, 16 стиха. Также, когда постите, не будьте унылы, как лицемеры, ибо они принимают на себя мрачные лица, чтобы показаться людям постящимся. Истинно говорю вам, что они уже получают награду свою. А ты, когда постишься,
помажь голову твою и умой лицо твое, чтобы явиться посвящимся не пред людьми, но пред Отцом твоим, который в тайне, и Отец, видящий тайное, воздаст тебе явно. То есть пост – это личное, тайное дело, если только речь, конечно, не идет о корпоративном посте. Там уже другая немножечко история. Пятое. Не нужно брать пост, чтобы похудеть и решить какие-то проблемы в физическом теле, со своим здоровьем и так далее. Во время так называемого поста. То есть надо называть вещи своими именами. Диета, лечебное питание, а не пытаться удухотворить свою практику. Не все люди по медицинским показаниям могут брать обычный пост. Без еды, тем более без воды. Они могут поститься в таком случае все равно. Но как брать? Поститься от душевных каких-то, да, удовольствий своих, душевный пост, поститься душой. Шестое. Не нужно брать пост, чтобы Бог удовлетворил какие-то наши эгоистические желания. И, как я сказала, заламывать Богу руки, чтобы Он был нам как бы обязан. Как часто упражняться в постах и сколько времени? Опять-таки, это личное дело каждого из нас. Пост – дело добровольное. Иногда, правда, брали посты, были объявлены. Помните, мы только что упоминали в книге Ионы, когда весь город, да, и животные, и это, они взяли пост. Когда поститься, нам надо ожидать, что Бог будет двигаться, будет проявляться во время поста. И знаете, не только во время поста, но ожидайте и после поста. И после поста. Будьте наготове. Пост, согласно иврита, это слово «цум», что означает «праведные воды», «праведный путь движения слова». То есть во время поста слово движется. Где же мы с вами можем прочитать в Библии инструкцию, как нужно поститься, чтобы наш пост был угодный Богу? Подскажите мне, где это написано? Ну, вы точно знаете. Я сейчас скажу, вы скажете, ну да, конечно, знал. Ну, и пророк Исаия, 58 глава. Совершенно верно. Читать мы эту главу с вами начнем с 1 стиха и до конца. Потому что вся глава говорит о посте, а не только 6 по 12 стих, как обычно зачитывается. Из-за ограниченности во времени давать буду выжимку из самого основного, не зачитывая даже любимый расширенный перевод с иврита. Итак, Исаия, 58 глава, 1 стих. «Взывай громко, не удерживай, возвысь голос твой, подобно трубе, и укажи народу моему на беззаконие его, и дому Иаковлеву на грехи его». То есть очень важно услышать то, что написано в этой главе. Это связано с грехами и беззакониями народа Божьего. Требуется серьезное рассмотрение дел лицемеров, о которых здесь будет речь, потому что часто они не могут и не желают увидеть собственные грехи. 2 стих. «Они каждый день ищут меня и хотят знать пути мои, как бы народ, поступающий праведно и не оставляющий законов Бога своего. Они вопрошают меня о судах правды, желая приближения к Богу». Бог говорит здесь саркастически немного. Люди думают, что это их так видит Бог, что они делают все хорошо, как надо. Есть программка, есть все по понятиям проводится, все как должно быть. Вот, ходят в церковь, молятся, Библию читают и так далее, слушают проповеди. Внешне вроде бы все по правилам, как положено. Да, мы с вами, безусловно, хотим приближаться к Богу. Хотим Его путей, хотим Его судов. Все христиане так скажут, что они хотят. Но часто люди желают приближаться к Богу не для того, чтобы познать Его, а для своей какой-то выгоды. И Господь здесь озвучивает в 3 стихе их вопрос, предназначенный для Него, себе. Он так звучит. «Посему мы постимся, а ты не видишь. Смиряем души свои, а ты не знаешь. Вот в день поста вашего вы исполняете волю вашу
и требуете тяжких трудов от других. Мы видим, что здесь люди имеют высокое мнение о своих религиозных постах, о своем служении, возвеличивая свои собственные действия. И даже гордятся где-то этим. Они говорят, мы постимся, мы смиряем душу свою. И они, видите, они здесь явно недовольны Богом, что Он не принимает их служение. У них претензии не к себе, а к Богу. В этом проблема нас, людей. Здесь они думают, что Бог посчитает себя их должником, и Он будет обязан принять и похвалить их за это. Если не работает что-то в нас драгоценное, надо посмотреть прежде всего в себя. Если что-то не работает вообще, не только в нас, вообще если что-то не работает в какой-то духовной практике, в себя надо посмотреть. Никогда не надо предъявлять претензии Богу, потому что Бог поругаем не бывает. А вторая часть стиха здесь звучит так. Простите, я все-таки прочитаю с оригинала в расширенном переводе чуть-чуть. Господь отвечает: «Познайте близко, что вы в день поста находите удовольствие в тираническом угнетении, как надсмотрщики рабов, как мытари, поднимающие налоги от всех ваших наемных работников». Вот так. То есть вы остаетесь такими же корыстолюбивыми, немилосердными, как и раньше. Тратите свое время, свои силы во время поста на свои любимые дела, на свой бизнес. Для вас, я, говорит Бог, не на первом месте, а ваш фокус что? Мамона, обогащение. Поэтому вы не даете ни отдыха, ни продыха никому, кто вас окружает. Подавляете их, угнетаете их. То есть человек вместо того, чтобы поститься, тратит свое время, силы, чтобы контролировать кого-то, корректировать, исправлять, бичевать тех, кто ему подчинен. Звонки должникам делает в этот день, чтобы долги отдали. Когда берем пост, нельзя заниматься привычными делами драгоценные. Идти в магазин, на рынок, на огород, прополкой заниматься, своими хобби, шить, там, вязать, я что знаю, рыбалкой и так далее, биткоинами сейчас модно. Нельзя также смотреть телевизор, гаджеты никакие, слушать проповеди. От всех экранов пост. Важно не сколько дней мы были с вами в посте, в таком показном смирении, а сколько времени мы провели за время поста с Господом и сколько занимались своими делами. Пост – это прежде всего тайная комната с Господом. Лучше один день такой не вылазить из тайной комнаты без всяких отвлечений, чем 10 дней голодать. Кому такой пост нужен? Богу нет. 4 стих. Вот вы поститесь для ссор и распри, и для того, чтобы дерзкую рукою бить других. Вы поститесь в это время так, чтобы голос ваш был услышан на высоте. То есть вы не поститесь так, чтобы был услышан. Они были презрительными, скажем так, и злобны во время поста. Осуждали друг друга, вместо того, чтобы судить себя, потому что время поста – это самое правильное дело. С собой разобраться. Здесь речь идет о причинении вреда на уровне духа, души и тела. Через что? Через слова уст. Физически мы можем никого в своей жизни не убить. Мы никого не убили с вами физически. Но словами уст мы могли убить сотни людей. И не зная об этом. Сегодня правильно сказал пастор, слово это же, и повторяю, жизнь и смерть во власти языка. Пост способствует тому, видите, чтобы наш голос слышался в духовном мире, в духовных сферах. Но зачастую наш голос слышится в плотских измерениях. В злоречии каком-то, ссора, проявлении грубости, там, агрессии, раздражительности и так далее. Даже не хочу перечислять. Если мы ссоримся, проклинаем друг друга, особенно во время поста, то никакого пользы от этого поста даже не думайте получить не будет. Важно следить в посте, что исходит из наших уст. Кому что говорим и как мы реагируем на других людей и обстоятельства. Не провоцируем ли мы других людей к ссорам, к раздорам. То есть надо наблюдать, есть ли конфликты во взаимоотношениях с другими людьми. А вы знаете, когда вы голодные и хотите вот только поесть, на всех злитесь.
Вот это вот проявляется еще очень хорошо. Во время поста не болтайте лучше ничего. А если есть такая возможность, то и вообще ни с кем не разговаривайте. При многословии не миновать греха, а сдерживающий уста свои разумен, притча 10:19 так звучит. Во время поста нам нужно славить Бога, поклоняться Ему. Если говорить, то разговаривать с Ним прежде всего, с Творцом нашим, а также погружаться, углубляться в Слово Божье, в Библию, что также является общением с Богом. Если все же приходится говорить, то говорите в правильном духе. Говорите как Слово Божье, то есть следите за своим языком и старайтесь проводить пост в духе самоконтроля и самообладания. Есть практика такая посту у православных, когда они в определенное время поста не едят. Вернее, не говорят, они молчат. То есть в определенное время молчат. Иоанн Златоуст много дней постился и молчал. И как он сам потом свидетельствовал после такого поста, что он понял суть и власть и силу слова. Понимаете? Помазание его слов после такого поста, где он молчал, оно возрастало. Оно возрастало. 5 стих. «Таков ли пост, который я избрал? День, в который томит человек душу свою, когда гнет голову свою, как тростник, и постилает под себя рубище и пепел. И это ли назовешь постом и днем угодным Господу?» Бог предъявляет опять-таки Израилю их грехи, в которых они упорствовали и не отвратились, как это сделали, мы читали, жители Ниневии. Эти грехи оскверняли их и делали их пост неприемлемым, неугодным Богу. Они не служили, такой пост не служил средством смирения их души. То есть пост должен быть не внешним, а прежде всего каким? Внутренним. Бог перечисляет здесь просто определенные вещи, которые в Израиле были общепринятые для тех людей, которые брали пост. Что он говорит? Что они посыпали голову пеплом, они одевали вретище. Что такое вретище? Это такая грубая ткань, одежда, такое покрывало грубой ткани. Принимали печальный вид, склонялись, подобно высохшему поломанному тростнику, и просили у Господа милости и прощения. Но это все драгоценные были ритуалы. Они пробежались действиями, а не сердцем. Сердце их далеко отстояло от Бога во время поста. Было ударение на внешнюю литургию, метод, способ, традицию, а не на внутреннее содержание сердца. Но религиозные действия, какими они красивы бы ни казались в глазах мира, они не будут приняты Богом, если не будут сопровождаться искренними чувствами. Бог, кто видит сердце. Пост — это должен быть день, который угодный Господу. И, исполняя обязанность этого дня, мы должны учиться приближаться к Нему и обретать Его благоволение. Иначе смысла нет. Все, что мы сейчас сказали, вот этих 5 стихах рассмотрели, скажите, это что-то было важно для вас? Давайте теперь посмотрим, какой же пост избрал Господь. 6 стих. «Вот пост, который я избрал. Разреши оковы неправды, развяжи узы ярма, и угнетенных отпусти на свободу, и расторгни всякое ярмо». Чтобы совершить пост, избранный Богом, мы должны изменить свою жизнь и не делать того, что Богу не угодно. То есть все, что мы делали неправильно, и делать то, что Он определил делать. О каких оковах, ярме, темницах здесь идет речь? Мы должны быть готовы, во-первых, во время поста слышать Бога через Дух Святой, который будет обличать, исправлять, корректировать нашу душу, разум, чувствование. То есть нам, прежде всего, нужно посмотреть на состояние своего сердца, с которым постимся. Посмотреть, как мы связаны с другими людьми. Есть ли в этих взаимоотношениях шалом, то есть мир, да, есть ли любовь, там, милость, благость, благоволение, или что там, обида, ненависть, непрощение, зависть и так далее. Горечь какая-то. Если есть последнее, конечно, такое сердце, оно в неправильном состоянии. И этот пост не будет угоден Богу. И мы должны разрешиться с этим
этим человеком. Начать во время поста исправлять свое сердце прежде всего, открывать эти темницы, то есть начать прощать прежде всего. Прощать людей, освобождать их из своего контроля, из своего устрашения, манипуляций. И самим тоже освободиться от контроля, устрашения, манипуляций других людей. Надо освободить человека от того, что мы на него одели. Это может быть в духе, душе и теле, через свои слова, неправды, лжи. Надо изучить, исследовать себя на предмете всего этого, покаяться и очистить свое сердце. То есть привести его в правильное состояние и начать жить по-другому. Это и есть расторжение ярма. Пост и покаяние, они идут вместе. Пост и очищение, они идут вместе. Пост и освящение, они идут вместе. Что толку, что мы где-то уединимся и будем бубнить про себя, будем молить свои молитвы, сидеть, славить, напевать Господу, если мы знаем, что кто-то имеет против вас что-то. Или когда вы сами связаны и не свободны. Когда у вас много нерешенных конфликтов, неразвязанных узлов, противоречий, а в душе есть горечь, непрощение, зависть и так далее. Если, написано слово, да, если мы приносим дар к жертвеннику и вспомнили, что кто-то что-то против нас имеет, а Дух Святой напомнит во время поста, не переживайте об этом, то нужно оставить жертву и сначала пойти примириться с братом своим. Если кому-то должны деньги, нужно отдать перед тем, как начинаем поститься, чтобы не быть нам должниками, находясь в посте. И пусть заключенный за долг узник, которому нечем платить, будет освобожден нами также. Если не готовы благословить этой суммой, которую вас просят за долг, лучше не давайте. Если готовы ее благословить, ну тогда давайте. Повезет, вам ее вернут. Во время поста надо разбираться со всем вредом, который причинен нами другим и другими нам, чтобы влияние на поста прекратилось, и разобраться с конфликтами внутри себя и извне. 7 пункт. Раздели с голодным хлеб твой, и скитающийся бедных веди в дом, когда увидишь нагого, одень его, и от единокровного твоего, добавляю, такого же плоть и кровь имеющего, как и наша, как и твое, не укрывайся. Здесь мы ясно видим, что пост, угодный Богу, должен включать в себя дела милосердия и благотворительности. То есть добрые дела, правильные дела должны проявляться во время поста. Накормить голодного, приютить скитающего, одеть, опять-таки, не на себе любимом фокус во время поста, а поступать, как велел Господь. Приготовьте заранее милостыню, помолитесь, кому, где, когда оказать ее, и потом высвободите. Не все перечисленные здесь добрые дела нужно исполнить за один пост. Иначе благотворительность и эти же добрые дела милосердия не будут занимать все время поста или большую его часть. Но мы с вами сказали, что чем нужно заниматься во время поста. Давайте повторим, чем же мы должны заниматься. Уединение с Господом, акцент на нем, да? Исследование своего сердца, покаяние, очищение, освящение, следить за языком, молиться, читать Слово, отказ от еды и воды или только от еды, а чего там хотите еще, благотворительность, дела милосердия, прославление, поклонение. Вот дела, которые мы должны делать. Такое маленькое уточнение. Слово поклонение – это лежать на земле лицом вниз. В такой позиции находиться пред Богом. Поклонение – это духовное состояние сердца. Сердце должно быть в духе и истине. Важно иметь правильную мотивацию поста. Это явить любовь Божью, а не придушить свою плоть. Если постимся правильно, тогда придут самые мощные обетования, которые описаны с 8 по 14 стих. То есть вот в этой главе 7 стихов о том, как правильно поститься, и 7 стихов, каков будет результат этого поста. Итак, 8 стих. Расслабьтесь, теперь пошли более веселые времена. Тогда откроется, как заря, свет твой, и исцеление твое вскоре возрастет, и правда твоя пойдет пред тобою, и слава Господня будет сопровождать тебя.
Это чудесное обетование о целостности и божественном здоровье распространяется на духовную сферу человека, на душевную сферу, на физическое тело человека. Человек такой будет иметь яркие откровения, праведно сел повет написано пред ним, и слава Божья будет его вознаграждением. 9 стих. Тогда ты воззовешь, и Господь услышит. Возопьешь, и Он скажет: вот я. Как ты удалишь из среды твоей ярмо, перестанешь поднимать перст и говорить оскорбительное. То есть, одно из обетований – это ответ на молитву. И этот ответ такой быстрый. Перед тем, как ты закончишь молиться, уже получишь ответ. Господь услышит и даст тебе, о чем ты взываешь к Нему. Представляете? Не надо ждать. Это найти Господа перед тем, как вы начали Его искать. Потому что Он сам объявится перед завершением этого поста. Опять-таки, здесь подмешана корректировочка со стороны Бога. Он говорит, что обетования реализовались в вашей жизни, требуется, чтобы мы были с вами справедливые, драгоценные, милосердные, чтобы перестали делать зло и научились делать добро. Не надо ни на кого указывать пальцами, говорить при этом какие-то гадости, оскорбительно. Не надо осуждать, критиковать, сплетничать, пустословить. Особенно не надо это делать в этот день поста. 10. «И отдашь голодному душу твою, и напитаешь душу страдальцам, тогда свет твой зайдет во тьме, и мрак твой будет, как полдень». Отдашь. Это слово еще вытянешь, растянешь свою душу. Наша душа нефиш, она может растягиваться, как резина. Апостол Павел, помните, писал: «Сердца наши коринфяне к вам расширены любовью». Любовь – это сила, которая может расширять. Мы становимся великодушными, наша душа растет в любви и имеет способность растянуться. То есть пост – это жертва. Любовь, она жертвенна. Иногда требуется растянуть свою душу и пройти какое-то экстра поприще с кем-то, что, извините, не всегда легко. Но если человек или какая-то семья, или народ подобным образом расположены делать добро, то пусть знают для собственного утешения, что Бог щедро наградит их за дела благотворительности и милосердия. Кто с радостью творит добро, тому Бог даст с радостью насладиться добром. Кто оказывает милость, тот обретет милость. Кто помогал другим в беде, тот получит помощь от Бога, когда она понадобится. Это все библейские истины. 11 стих. «И будет Господь вождем твоим всегда, и во время царства будет насыщать душу твою, и уточнять кости твои, и ты будешь как напоенный водой сад, и как источник, которого воды никогда не иссякают». Аллилуйя! Господь будет вести, направлять нас, будет гарантировать постоянное водительство Божье. У человека не будет недостатка, и у него не будет такой проблемы узнать, что же Господь имеет для него, какова его воля. Смотрите, как круто. Он, такой человек, он будет в безопасности по защите Божьего провидения. И здесь написано, как источник воды он будет... Вот смотрите, источник воды, он ведь всегда остается полным, да? Потоки воды, он изливает, но он полный. И вот так же благотворящий человек. Он изобилует своей благотворительности, но он от этого не становится беднее. Верно? Верно. Благотворительная душа будет насыщена, а туда напояет других, тот и сам напоен будет. Это притча 11:25. 12 стих. «И застроятся потомками твоими пустыни вековые. Ты восстановишь основание многих поколений, и будут называть тебя восстановителем развалин, возобновителем путей для населения». Речь идет о восстановлении наследственности. Если будем соблюдать посты, которые Бог избрал, то сможем переписать историю своих родов и поколений. Потомки наши будут делать также добрые дела. И многоразличная, многообразная сила восстановления будет нам дана. И мы по своей идентификации также назовемся восстановителями, говоря об исцелении духа, души, тела, говоря о чудесах творения. Осталось 2 стиха драгоценные. Я понимаю, что такой материал, конечно,
нелегкий, но я думаю, что его нужно нам разжевать. Вы согласны? Давайте, 13 стих. «Если ты удержишь ногу твою ради субботы, от исполнения прихотей своих во святый день мой, и будешь называть субботу святым днем Господним, чествуемым, и почтишь его тем, что не будешь заниматься обычными твоими делами, угождать твоей прихоти и пустословить». Здесь пост драгоценный приравнивается к субботе. И начнем мы с вами разбирать этот стих с конца. Как убеждаемся еще раз, пост может быть эгоцентричным делом для верующих, когда они могут заниматься обычными делами, ходить на работу, работать согласно своего призвания, угождать своей прихоти, веселиться, развлекаться, пустословить. Мы уже упоминали об этом сегодня, перечисляли, просто напоминаю. Для нас же, живущих с вами в Новом Завете, суббота – это не физический день недели, но это что? Духовное состояние покоя, в котором мы должны войти верой и успокоиться от дел своих. То есть во время поста нужно находиться в состоянии покоя, на иврите слово «нуак», и в состоянии мира, шалом. Да? Вот в таком состоянии мы должны находиться в посте. Мы должны называть субботу своей отрадой, а не трудом и не бременем. Простите, последний раз, наверное, еще раз я зачитаю. Расширенный перевод, как звучит вот этого отрывочка. «И если назовешь субботу своей отрадой, роскошью, удовольствием, наслаждением и святого Господа почтенным, прославленным и славным, почитая Его, не исполняя своих собственных путей и не ища своих собственных удовольствий, не говоря своих собственных слов». Уловили? То есть, в конце не моя воля, да твоя будет. Вот как мы должны называть субботу. Какой субботой мы можем наслаждаться во время поста? Какой? Субботой, кто есть личность, кто есть Господин субботы, кто есть Господь Иисус Христос. Им мы должны наслаждаться во время поста. Не фокусироваться на своей плоти, которая кричит «пожрать, пожрать, пожрать». Но нужно вкусить и увидеть, как благ Господь. 14 стих. «То будешь иметь радость в Господе, и я возведу тебя на высоты земли, и дам вкусить тебе наследие Иакова, отца твоего. Уста Господни изрекли это. Будешь иметь радость в Господе, и Бог даст наследие Иакова». Это то пророческое благословение 12 сыновьям, которое распространилось на 12 колен Израиля. 49 глава Бытия, вы все помните. Не ограничивайте драгоценное себя причислением к какому-то одному конкретному колену Израиля, если вы евреи. Мы, как церковь, духовный Израиль, и мы причислены к 12 коленам и взаимодействуем со всеми пророческими благословениями Иакова. То есть Бог здесь говорит: я сделаю так, что благословения патриарха Иакова, они все сойдутся на тебе. Если во время поста мы только и думаем о том, как бы поесть, и этот день закончился, то это голодовка драгоценная. И такой пост вообще это не Божий пост. Пища вообще не должна стоять перед нашими глазами. Идеальный пост – это стиль жизни. То есть если мы во время поста соблюдаем все эти условия, а вне поста мы остаемся такие, как были, какой смысл? Этот пост должен превратиться в стиль жизни, что-то поменяться, с каждым разом меняться. Это не значит, что мы должны постоянно не есть. Нет же, конечно. Но мы должны постоянно проводить духовную работу над собой. Следить за языком, исследовать свое сердце, самоконтроль включать, молиться, иметь близкие отношения с Богом, правильную мотивацию во всех делах, это любовь. И, конечно же, быть добрыми, благотворить. И краткий итог подводим. Правильный мотив поста – это явить любовь Божью. Пост должен приближать нас к Богу. Это должен быть день, который угодный Богу. И совершаться должен так, как Бог избрал и описал через пророка Исаию в 58 главе, которую мы только что читали. Исполнение обязанностей этого дня угодно Богу. И они действительно смиряют душу. В противном случае совершаемого в этот день особого смысла не имеет. Если вы решите взять подобный пост,
то перед началом поста помолитесь Господу, попросите Его благословения и благодати на этот пост. Решите вначале, сколько дней будете поститься, о чем будете молиться во время поста. Например, что вы хотите восстановить разрушенные отношения с тем же самым Господом, или разрушенные отношения там, в семье, или еще где-то, и так далее. Если работаете, то возьмите пост в выходные дни. И для этого на неделе подготовьтесь, чтобы ничего не отвлекало во время поста. Если живете в семье, еду приготовьте заранее, заблаговременно приготовьте все. Также милостыню заранее приготовьте. И перечитайте обязательно Исайя 58 главу или прослушайте эту проповедь. Пусть Господь Духом Своим Святым вас направит и даст вам устройство и благодать в этом деле, в этой духовной практике. Все, драгоценное, с Богом! Слава Богу за вас. Хорошее слово. Кто подчеркнул что-то полезное, поднимите руку, пожалуйста, чтобы здорово. Я вас хочу обудрить, будет возможность на практике применить. Как вы помните, к нам брат Рафаэль приезжал, и мы на практике делали пост трехдневный. И не получилось у нас, он должен был приехать весной. Была с ним договоренность, но как-то не срослось у нас в связи со всеми событиями. Пока с ним есть предварительная договоренность также на осень, что брат Рафаэль приедет, и мы будем поститься всей церковью, и практически воплощение того, что вы слышали сейчас. Я просто хотел бы вас предостеречь. Везде нужно иметь здравый смысл, и, пожалуйста, не начинайте сразу там с 10-дневного поста, тем более с поста без воды и так далее. Везде должна быть мудрость. То есть, если вы что-то делаете, начните с однодневного поста. Когда вы делали это, например, то есть один раз в неделю, пост однодневный, потом можно пойти в трехдневный пост. Но обязательно пейте воду при этом. И вообще, если есть какая-то побочка, посоветуйтесь с врачом. Хотя, конечно, если советоваться с врачами, они, я знаю, что они скажут, ни в коем случае не делай и так далее. Но здравый смысл всегда должен быть. Потому что если вы пойдете сразу в 21-дневный пост и будете терпеть, то есть это будет просто голодовка, которая закончится очень плохо. Знаете, с серьезными проблемами для здоровья. Поэтому ни в коем случае так не поступайте. Хорошо? Вот, но молитесь также за приезд Рафаэля, чтобы все получилось, потому что он человек занятой, много где чего делает, но предварительная договоренность есть. И я думаю, это было бы такое хорошее начало, чтобы нам войти в какой-то новый сезон осенью, во что-то новое. Жара скоро закончится, ну не совсем скоро, я посмотрел еще 2 недели, по-моему, у нас жары, и потом резко наступает осень, будет посвежее, попрохладнее, и я думаю, что мы все будем поживее. Давайте мы прославим Господа еще. Вроде бы Илья так отошел, посидел, не двигался, и как-то мне лучше стало. Вроде бы не такой мол. Каждый день утром я жажду расставать тебя.
вас на эту предстоящую неделю. Добро пожаловать сюда в следующее воскресенье в 11 часов. Также на домашние группы, если кто-то где-то на домашние группы. Все остальные пока служения у нас приостановлены в силу вообще ремонта и жиры и так далее. Вот, можно сейчас остаться, пообщаться, если кто. С миром Божьим. Всех благословений. До свидания. До свидания.